Смотрите, все как по плану у вас, все так и получается. Вот, здесь мы ставим тапу и ведем трубой, мы ведем нам раковину. Вот это пойдет на туалет, вот здесь. Вот она ровная пошла. Вот, Виталик уже вам залил. Это отсоединим, это самое, оно еще даже не клеено. Вот оно пошло в центральную трубу. Вот ваша центральная труба, это самое, стояка. Это получается туалет, который будет вот здесь. Он вот сюда тоже идет. Здесь мы ставим, получается, вот Y. Один туалет, второй туалет. А кухню мы сделаем. Вот ваша кухня, соединяем все сюда. И здесь останавливаемся. Все. Больше говорим, чем работаем.